Валерий Яков. Про уродов и детей. Моя родина убила ребенка. Родина у меня сильная, гордая, могучая. По телевизору даже говорят, что она встала с колен, и теперь ей все боятся. А некоторые даже уважают, чтобы скрыть страх. Мою родину зовут Россия. А ребенок наоборот, он был маленький, слабенький. Даже на колени еще стать не успел. Не то что с колен. Он еще не знал, что такое страх. Потому что ее мир был полон в любви. Любви мамы, папы, бабушки. Ребенку было всего 5 месяцев. Ее родина тоже была Россия. Ребенка звали Умарали Назаров. Мальчику повезло. Он родился в великом городе на Неве. И если бы вырос, мог бы считать себя питерцем, что по нынешним временам дорого стоит. Ее папа трудилась на благо этого города. Ее молодая мама приехала из Таджикистана с мечтой родить в России ребенка. И мама, и папа, и бабушки, всем повезло. Их мечта исполнилась. И в семье появилась улыбчивый Умарали. Но их счастье длилось всего 5 месяцев. А потом все обрушилось. Однажды вечером в двери внезапно постучали незнакомые мужчины в форме. Вначале они оказались приличными людьми, потому что были в форме и представляли государство, а значит Россию. Но мужчины оказались уродами. Эти уроды из ФМС потащили маму с 5-месячным ребенком в полицию, потому что мама не успела продлить свою регистрацию. Мама ничем не грозила могучей России. Она была готова с ребенком на руках помчаться продлевать регистрацию. Тем более, что у всех членов семьи с документами все было в порядке. Но уроды потащили ей и ребенку в полиции. В полиции другие уроды уже в полицейской форме бросили маму за решетку, а ребенка от него оторвали. В этом миг мир любви для 5-месячного Умарали закончился. Начался мир уродов. Уроды в полицейской форме вызвали в полицию врачей, чтобы отдать им ребенка, которого без всякого судебных решений оторвали от мамы. Уроды в белых халатах взяли ребенка, которого оторвали от мамы, и увезли ее в больницу. Когда через несколько часов в больницу приехали бабушка и папа, чтобы забрать ребенка, уроды в белых халатах малыша не отдали. Велели приехать утром, но до утра в мире уродов ребенка не выжил. Маленький Умарали умер одиноком в большой России, оставшись наедине с уродами и с родиной, которая так и не успели ее полюбить. Смерть этого никому неизвестного малыша всколыхнула очень многих добрых людей, самых разных национальностей. Людей стали выходить на митинги, устраивать пикеты, стали требовать наказания для уродов. И начальники этих уродов вздрогнули. И начальник начальников, премьер Медведев, взял дело под личный контроль. И даже пообещал президенту Таджикистана найти виновных и наказать. Короче, все как всегда. Но вскоре начальники ФМС в полиции, в больнице доложили, что у них виновных нет, что уроды там не водятся, что мама сама виновата, и Умарали сам виноват. У нее не было печати, а у нее были все смертельные болезни, которые только можно было срочно придумать. Эти болезни ни детский врач, ни участковая медсестра, ни родители за 5 месяцев заметить не успели, пока веселый Умарали был жив. Но только как он умер в мире уродов, болезни обнаружились. А если внезапно обнаружилось столько смертельных болезней, значит виновных не стало. И уроды опять превратились в приличных с виду людей в форме и белых халатах. И растворились до поры среди действительно приличных, которых есть и в ФМС, и в полиции, и в клиниках. Вчера ночью уроды выдворили из России впавшую в ужасную тоску и депрессию недавнюю молодую маму Зарина Юнусову. Вместе с ней в самолет загрузили и гробик с тела 5-месячного Умарали. Могучая Россия справилась с этой таджикской семьей. Сильная Россия не дрогнула от слезы ребенка, не испугалась пикетов возмущенных россиян, не стала на защиту 5-месячного малыша, для которого была родной, не поддержала убитую горем маму. Гордая Россия защитила своих уродов. Они ведь хоть уроды, но свои. Пускай виновную накажут, пускай виновную найдут, все.